Прекрасная природа воплощения невольно вызывает восхищение. Чтоб так цветы и ягоды изобразить, природу надо знать, боготворить. Привет из лета. Ветка липы перед нами с изящными медвяными цветами. Сердечки листики зеленые блестят, свет солнца и тепло его хранят. Вдыхаем аромат, как будто мы не в комнате своей сидим, а в парке под сенью липовых ветвей. Фиалок маленький букет совсем не ярок, но так изыскан, что его нам хочется в подарок преподнести своей любимой, чтобы вдыхала аромат их еле уловимый. Смородина, малина, виноград, как камни драгоценные блестят. Соком наполнены, как будто вкус их ощущаешь, с куста любимые ты ягоды срываешь. Птицы поют, слышны их трели, нам лето дарят эти акварели. –